Карпине состоялась третья ежегодная всеукраинская конференция «Сиротство перед лицом жизни». Ее организатором традиционно выступил Международный благотворительный фонд «В кругу друзей». При активной поддержке Альянса «Украина без сирот» также ряда других партнеров. Цель конференции – предложить эффективные методы и формы работы для решения проблемы сиротства в Украине, как социального явления и его профилактики. Участники конференции – люди, кому не безразлична судьба детей-сирот и которые уже начали или пока еще планируют начать работать с детьми сиротами. Мы ведем работу в трех направлениях. Первое направление это работа с церквями, потому что без церкви практически невозможно достичь этой цели, потому что самая сознательная часть общества это есть церковь, и Бог обращается к ней, доверяя ей возможность беспокоиться пиктись о детях-сиротах. И сегодня такая статистика, что церквей приблизительно такое же количество, как детей-сирот, которые находятся в Украине, требуют усыновления. И мы сейчас проводим такую программу «Одна церковь, один ребенок», чтобы одна церковь могла взять над одним ребенком попечительство, стала за ним молиться, пектись о нем, чтобы она стала помогать этому ребенку и найти путь в жизни. Благодаря этим молитвам кто-то может установить ребенка, кто-то взять его под опеку и провести его по этому нелегкому детству и помочь стать твердо на свои ноги. Второе, что мы направление пытаемся сделать, это работать с депутатами Верховного совета. Сейчас формируется такое межфракционная межфракцион, группа, которая состоит из депутатов с разных партий, которые опекаются вопросом вопросами детей-сирот, чтобы, когда станет вопрос голосовать за какие-то законы, законопроекты, связанные с детьми-сиротами, чтобы... В это время не было каких-то политических игр. И вместе с этими депутатами мы пытаемся разработать те законы, которые будут помогать решать проблемы детей-сирот Украины. И третье – это с помощью засобов массовой информации извините, средств массовой информации, э, попытаться изменить мышление общества и отношение общества в целом к детям-сиротам. Детям э, к сожалению, до последнего времени как-то осторожно очень общество относится к детям-сиротам. Где-то боится детей, где-то э, не хочет приблизить их к себе, чтобы это не коснулось сердца. Мы пытаемся сегодня через средства массовой информации подготовить общество к тому, чтобы э, общество не отчуждало от себя детей-сирот, чтобы оно принимало их как часть себя. Потому что этим детям жить в этом обществе и наоборот обществу жить среди детей-сирот. Поэтому мы пытаемся сегодня... Э, Менять восприятие детей. Во время конференции были рассмотрены важные и весьма интересные темы. Каждый смог поделиться докладом и обменяться опытом. По мнению организаторов, все это обеспечит и поможет обнаружить новые подходы в работе с детьми. Даст знания о психологии сиротства и работы с кризисными семьями. Ведь только вместе, объединив знания, усилия и молитвы, можно что-то изменить. Специально для первого христианского телеканала Сино Анаита Габабова, Олег Довбуш, Ирпень, Украина.